И я молюсь, Господь, за все присутствующие. Мы запрещаем всякое дело дьявола в жизнь на уровне разума, на уровне мысленных атаков. Именем Иисуса мы повелеваем всяким наездом мысленным на людей, которые присутствуют здесь сегодня. Заклинаем и повелеваем этим всем нечистым духом, которые приносят эти нечистые мысли. Повелеваем убраться вон и прочь во имя Иисуса. Мы также идем против всякого угнетения плоти, физического плана. Ша кария махозоко. Дьявол, ты знаешь меня, и ты знаешь, что ты обязан слушаться. И заклинаю этому духу, и этим духом немощи и болезни убраться прочь и вон во имя Иисуса. Мы высвобождаем Божью милость, мы высвобождаем Божью благодать. Повелевал, чтобы почка, которая сейчас болеет, начала сейчас восстанавливаться и работать хорошо, функционировать нормально во имя Иисуса. Всякий, у кого проблема почки, положите руку на себя. Как это что-то, какое-то заражение крови. Не. Что у тебя арома была, как это? Гепатит С. У кого гепатит С, именем Иисуса. Ложите руку на себя. Мы запрещаем и заклинаем этому гепатиту С. Убраться прочь. Заклинаем, убраться вон. Запрещаем во имя Иисуса. У кого простатит в зале, ложите руку на себя. Именем Иисуса. Заклинаем этому духу нечистому и но болезни. Заклинаем убраться вон и исцеление Божье пройти по этому телу. Именем Иисуса будьте исцелены и здоровыми. Проблема музыр, это который ответственный за пищевой музыр, именем Иисуса. Запрещаем мочевой музей именем Иисуса. Запрещаем эту проблему мочевой музей. И мы постановляем полное исцеление и здоровье каждому человеку. Мочевой пузырь исцелись сейчас. Во имя Иисуса. Проблема в груди. Именем Иисуса запрещаем эту проблему. Проблема в коже. Именем Иисуса запрещаем эту проблему. Проблема в зубах. Именем Иисуса будьте исцелены и восстановлены. Господь, проблема в сердце. Именем Иисуса прекрати сейчас. Господь, мы принимаем, Господь, Твое здоровье. Мы принимаем Твое ободрение. Мы принимаем Твое исцеление. Именем Иисуса поджелудочная проблема. Мы повелеваем прекратиться. Во имя Иисуса сахарный диабет. Мы повелеваем прекратиться. Именем Иисуса. Благодарим Тебя, Боже, за Твое прикосновение и здоровье сегодня. У кого дырки в зубах, именем Иисуса, будьте исцелены сегодня. Во имя Иисуса Христа. Проблема пищеварения, именем Иисуса, прекратись. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет Аминь. Также человек, мужчина, у кого, как это, сексуальная болезнь, как это называется у нас? Вероническая болезнь. Именем Иисуса будьте исцелены и здоровы. Именем Иисуса. Итак, как мы назовем эту проповедь? Так, как нам здесь назвали, или так, как я хотел назвать? Почему наступает процесс смерти в семье? Это то, как я хотел его назвать. Почему и как наступает процесс смерти. Вы знаете, семья – это одно из важных элементов нашего, факторов нашего существования на земле. Если кто женат, то знает, что эта тема очень самой чувствительная тема.
нам бывает и радостная, но порой, зачастую, она бывает и также и болючая тема. Поэтому, как бы ни крути, мы все имеем дело с семьей. Если вы не женаты, возможно, у вас есть папа и мама. Если вы не замужем, возможно, есть родители. Если тем более вы женаты, значит, вы непосредственно столкнетесь в реальной и реальностями семьи и семейной жизни. Итак, чтобы быть полностью счастливым в жизни, нужно быть счастливым дома. Нужно, чтобы взаимопонимание было. Нужно, чтобы мы уважали друг друга. Нужно, чтобы мы были здоровы. Нужно, чтобы наши желания исполнялись и сбывались. Так что брак – это один из вопросов, который не только нужно уделить внимание определенное, но браком нужно, то есть семьей нужно заниматься на постоянном основании. Причем, что интересно в браке, в том, что нельзя сказать, что я уже знаю, как жить счастливо в браке. Нельзя сказать, что все, я уже это дело выяснил, и теперь я всегда только буду счастлив. И нельзя сказать, что раз я пришел в церковь однажды, и за меня помолили, и стало хорошо, что теперь все только и будет хорошо. Не всегда так. Друзья мои, и женатые, и не женатые, послушайте внимательно. Чтобы быть вообще счастливым в семье, нужно постоянно заниматься этим вопросом. Это вот однажды я слышал, как один из моих наших пасторей, Саша Меламиода, сказал, однажды я был там, когда он выступал тамада на свадьбе. И он такую фразу сказал, которую я никогда не забуду. Меламиод сказал, или как его зовут? Маламиода, да? Сказал, брак я выяснил, он говорит, я уже женат 6 месяцев, полгода. Вообще это я говорю, что можно научиться за полгода в совместной жизни. Но когда он начал говорить, я говорю, боже мой, оказывается, полгода достаточно большой срок, чтобы чего-то научиться. Еще Саша говорил, он говорил, я за полгода семейной жизни понял, почему все-таки вот брак называется институт. Он говорит, я слышал раньше до женитьбы, институт брака, институт брака, институт брака, институт брака, институт брака, институт брака. Он говорит, теперь я уже живу полгода в семье. И я согласен полностью, что этот институт, это такой институт. Он говорит, это такой институт. Он говорит, самое интересное, что с этого института, это единственный институт, откуда нельзя выпускать. Откуда нельзя, как там, выпуститься. Это такой институт, который ты никогда не заканчиваешь. Он говорит, теперь институт брака. Это век живи, век живи. Он говорит, теперь я разобрался. Почему все-таки институт? Ну институт, институт, ну институт, институт. Он говорит, я понял, почему институт. Он говорит, такой институт. Век живи. Сколько ты говоришь? Сколько ты не прожил, не проучился, столько же и начинаю понимать, что, боже, я ничего не знаю. 5-й курс, 10-й курс, тем более ты учишься, тем больше оно увеличивается. За счетами экзаменами. Так что, друзья, о чем это говорит нам, то, что Меламиод нам сказал? Имеет в виду, что, слушай, никогда нельзя стать выпускником этого института. Никогда, никогда абсолютно нельзя сказать, все, я разобрался, я понял, я уже знаю, как стать счастливым в семье. Не будешь заниматься браком, брак будет тобой заниматься. Не будешь заниматься семьей, все, что-то другое с тобой займется скоро. Поэтому, друзья мои, нам нужно постоянно
постоянно заниматься этим. Вот здесь написано «Мир болен». И одна из проблем и болезней мира – это болезнь брака. Что же делать нам, чтобы болезнь это была меньше? Но я вам скажу, зачастую это не только заканчивается болезнью порой. Зачастую эта болезнь заканчивается смертью. Как наступает эта смерть, процесс смерти в семье? Есть разные этапы, которые взаимосвязаны с самим собой. Первый этап, который мы здесь рассмотрели с вами, это этап слепоты. Кто из вас еще не женат и не замужем? Помашите мне рукой. Еще раз. Еще раз. Теперь особенно вам надо слушать. Первым этапом, как назывался этот этап? Не слышу. Еще раз. Непонятно. О, раз вы еще туда не попали, не женаты, не замужем, раз вы еще туда не попали, пока вам открыть глаза. И этот этап можно не тоже избежать, а можно как-то более плавно его пройти. Дело просто в том, что почему называется этапом слепоты? А потому что большинство людей, которые женятся, это абсолютный факт. Большинство людей, когда они вступают в брак, становятся настолько слепыми, что только после того, как они вляпались, только после того, как они ляпались, через полгода примерно, ну, может быть, через год, начинает очнуться и говорят, ну, попался. Где ты был до того? Где ты был до того? А потому что мы на это зачастую не обращаем внимания. Мы зачастую думаем, я умный, я же не глупый. Я сам знаю, что я хочу. Я сам все вижу. Но если все говорят об этом, что есть такой этап, может быть, действительно неплохо было бы вам быть сверхвнимательными в выборе супруги или супруга. То есть быть сверхвнимательными не только чтобы выбрать, а чтобы слышать Бога. И чтобы быть сверхвнимательными в общении, именно в процессе до свадебный процесс, который мы называем либо помолвкой или период, когда мы встречаемся, или когда мы не встречаемся в нашей церкви, как традиция, но когда вы уже выяснили волю Божию, может быть, желательно больше заниматься на более глубоким изучением друг друга на этом этапе. Как вам сказать? Вы понимаете меня? Чтобы на этом этапе хорошо закладывать фундамент. Как известно, фундамент дома решает судьбу дома. Если как-нибудь закладываешь этот фундамент, как попалось, такая и будет жизнь, как попалось. Но если быть более осмотрительным, более внимательным, после того, как вы получили откровение, что это он или это она, то все-таки, может быть, стоит действительно проводить больше времени на то, чтобы познавать друг друга. Почему я говорю о браке, но я начинаю сдалека. А я специально, потому что в нашей церкви 40% женаты и 40% не женаты. Поэтому я специально провожу и уделяю этому вниманию. То есть этап слепоты, чтобы эта слепота была меньше. Чтобы эта слепота была меньше. Как можно избежать всяких сложностей, которые может это привлечь с собой? Нужно уделить время, чтобы познавать друг друга. Так, мне нужен парень один и девушка одна девушка, один парень. Кто-нибудь может подойти, бегом. Так. А мужчина есть? Есть. Вот. Значит так, вы познакомились.
Tak? Вы познакомились. Есть три тенденции или направления развития отношений. Когда вы, мужчина и девушка, знакомятся, у вас будет первый шквал атак на то, чтобы быстренько попасть на волну страсти. Страсть – это когда очень хочется трогать, очень хочется обнять, очень хочется целоваться, очень хочется быть вместе физически. И это нормально. Страсть есть неотъемлемая атрибутика любви. Но это не единственная атрибутика, и это не самое такое прочное основание для на этом этапе взаимоотношений. Страсть нужна больше всего в браке, не до брака. Итак, когда вы встречаетесь, вы можете строить ваши взаимоотношения именно до брака на трех основаниях. Первое основание, вы можете строить его либо на этом страхе, на этом страсти, который у вас появляется бурное, то есть хочется просто спать вместе, как в миру делают, да? Люди просто идут, я тебя люблю, целуются на улице, век здесь, под подвалом спят и так далее. Бурная жизнь, деятельность, все. Вот эта практика, вот это как раз. Кто-нибудь слышит меня? Вот это как раз и есть причина этой всей слепоты. Еще раз скажу. Когда мы строим наши взаимоотношения на начальном этапе, именно на страсти, вот она больше всего-то и ослепляет больше, чем больше всего. Она не позволяет вам увидеть действительно, кто перед собой стоит. И эта страсть настолько ослепляет тебя, что я влюблен, это он, это он, не важно, мы будем жениться. И голова, потеряна голова. Голова все, уже ума все, уже нету. Но слушайте, друзья мои, если вы еще не женаты, когда вы, как только что Бог вам говорит, что это он или это она, первое, самое умное, что вы можете делать, это, не забудьте эту фразу, которую я сейчас скажу, это сохранить холодную голову. Пишите его и запомните его. Потому что я сам попался под этим, когда я женился. Не такой сразу, чтобы жить вместе, да? Но я тоже, как все, влюбился без ума в мою принцессу. Да? И я даже дошло до такой этапа, когда мне пришло каяться перед Богом. Я не знаю, кого я больше люблю. Принцесса или Бог, из Иисуса вообще уже. Но Иисуса в сердце, а в эмоции, вы знаете, как голова кружит. Но слава Богу, какая-то холодная чуть-чуть была голова, чтобы не перешагнули то, что не надо, да? Но все-таки, самый большой рецепт, это год, пока вы встречаетесь, или полгода, пока вы встречаетесь, просто управляйте самим собой умом. То есть, но это совсем противоположность того, то, что делается на самом деле, или то, что хочется. На самом деле, хочется просто быть, тебя несет просто, ты не ходишь ногами. Просто тебя несет просто. Эмоция несет, страсть несет. Вот, чтобы не понесло вот так. Лучше холодный расчет иметь. Держать холодную голову, и это позволяет тебе видеть реально и реальную картину, которая перед тобой. Ты не замечаешь, если
Te pa vidiš na eta, no, na eta strasti, emocji. O Boże mój, Ty propuścisz i nie zametisz stолько много вещей, которые потом все равно заметишь рано или поздно. Но ты знаешь уже когда? Когда уже не хочется его заметить, тогда она вынуждена будет, потому что ты уже никуда не денешься. Человек с тобой живет. Проблема. Потом начинает говорить, ну как я мог попасться вот так, а вот так. Потому что в миру нас не учат, как жить. Нас не учат, как строить взаимоотношения. Нам не говорят истину. Тебе говорят, влюбился, давай гуляй по полной программе. И потом поженились, и пожили полгода, и уже не хочется гулять. И уже не хочется вообще жить, не то, что гулять. Видеть даже друг друга уже не сможет. А потому что ты не построил основание правильное. Написано, что если основание, ну как там, Псалом 11, 3 Псалом, если основание как там? Нет. Если основание неправедное, то что может делать праведник? Если основание неправильное, что может делать праведник? Даже если ты праведник, потому что ты неправильно заложил это основание. Слушайте, когда мы поведемся вот так, поводимся вот так на эмоции и на страсти, это значит, что мы строили взаимоотношения наши на песке. Есть второе, на чем можно строить взаимоотношения во время встречи именно, и во время, когда вы встречаетесь, во время свидания и так далее. Самое лучшее, сохрани холодный разум. Но самое большое искушение – это построение на правильном основании, построение на страсти. Это неправильно, мы выяснили. Второе, на чем мы можем строить. Есть 3 фундамента. Второй фундамент. Мы можем не строить на страсти, но мы можем строить наши взаимоотношения на этом этапе на уровне душевности. Душа, душевность. Что это такое? Некоторые люди строят взаимоотношения на уровне душевности. Это романтика. Ой, такая речь. А реальные проблемы не поднимают. Романтика. Ой, может быть, не строят на страсть. Что такое страсть? Страсть – это когда человек строит взаимоотношения на плоти полностью. Живут, плоть, эмоции. Но когда человек строит на основании души, или как я сказал, душевного основания, это романтика, это не, может быть, они не спят вместе, так? Может быть, они не так увлечены страстью, но они на романтике, он романтика, что это, он на воздухе летает, как это? Да, в облака. Да, он розовые очки одел. Фантазиями только живет. И хорошо. И это тоже не есть хороший фундамент, потому что романтика и лететь в облака не позволяет тебе оценивать реальные ситуации. Вы понимаете меня, да? Как нужно, какое третье основание, которое есть, и третий фундамент, какой есть, на котором мы можем строить взаимоотношения, именно на этом первом этапе, когда мы встречаемся. Когда мы выяснили, что это мой, или это она мой, или это мы встречаемся. То есть это строить его на основании духа, на духовном основании. Что это значит? Когда молодой человек и девушка встречаются, они должны прежде всего признаться друг другу, что мы любим друг друга, у нас есть эмоция, у нас есть душа также, романтика, мы хотим это все испытывать, но мы хотим сохранить прежде всего холодный разум, холодную голову. И к чему? Для чего? Для того, чтобы мы могли понять и дать себе отчет, трезвый отчет, что мы разные. Мы воспитывались в разных семьях. Мы имели, наверное, разные
образование, разные, возможности и так далее. Но есть, в конце концов, разные личности. Поэтому у тебя есть, что тебе нравится, у тебя есть то, что тебе нравится, и у тебя есть то, что тебе не нравится. И у тебя есть то, что тебе тоже не нравится. А то некоторые девушки или парни говорят: ой, мы полностью совпадаем. Все, он точно как я. О, она делает все точно как я. Это пора до времени. Если, честно говоря, он не может быть такой точно как ты. И она не может быть точно. Ой, все совпадает. Все точно как я. Это потому что ты еще не все увидел. Это пока до времени. Это опять романтика, фантазии. А духовное основание дает трезвость. И первый шаг в трезвости – это то, что, слушайте, я не подарок, и ты не подарок. У меня есть ситуации, у тебя есть тоже ситуации. Давайте обсудим, что тебе нравится, что тебе не нравится, что мне нравится, что мне не нравится. Это не потому, что если мы найдем, некоторые боятся, что если мы начнем встречаться, и вдруг что-то не понравится, это же, ой, испугнется, убежит, сбросит. О, давай я буду вот так, буду святой, буду святой. И начинают играть роль. Это не, если даже ты нашел что-то в ней, что не совпадает, что тебе не нравится, это нормально. На то она и личность. А так, если бы не было что-то, что отличает, она была бы на твоем месте. Или он был бы на твоем месте. Вы были одинаковыми. Даже близнецы. Так что это нормально, что-то отличаетесь друг от друга. Это нормально, что он другой. Это нормально, что тебе не нравится. Поэтому тебе нужно понять, что чтобы идти в брак, если я нашел что-то в нем, что мне не нравится, это хорошо. Это процесс ломки для меня, который меня должен изменить. Никто никогда не вступит в брак успешно или будет успешным в жизни, чтобы ничего при этом себе не изменить. Ведь мы все настроены так, что все мне будет устраивать. Все будет мне устраивать. Все мне устраивает. Все его устраивает. Если все так устраивает, никогда у вас не будет жизни. Наоборот, должны быть ситуации, которые не устраивают. То, что у нее есть, не устраивает меня. То, что у меня есть, не устраивает меня. Но мы знаем, что Бог нас соединяет. Аллилуйя. А почему не устраивает? Потому что мы разные личности. И как мне тогда с ней жить? Если она не готова, она, допустим, сейчас, пока она еще не замужем, считает и думает, что я в порядке. Я не гуляю, я не пью, я не курю, я хожу в церковь, я молюсь, я не лидер, но я все знаю. У меня перечень. На 200 страниц. Но какая бы она не была в порядке, какая бы она не была, ну супер. Как только что женится, как только что познакомится с этим или с другим, тут же она начинает понимать, что если жить счастливым браком, нужно все равно, какой бы ты ни был уровень, какой бы ты ни достиг, если ты хочешь быть счастливым, надо все равно понять, что надо меняться, все равно. По-любому надо будет меняться. А если ты говоришь, я в порядке, а куда еще меняться? У меня все всегда хорошо, я же верующий, я же с детства, у меня все ничего не надо будет меняться. Если ты считаешь, что ничего не надо будет менять, и ты будешь жить с другим человеком, и ничего не надо менять, тогда тебя скоро отправят домой к родителям. Даже если ты золотой мальчик, какой бы ты ни был, ну даже если принц на этом белом коне, и ему, чтобы жить успешно и удачно с любой женщиной,
щоб жити іменно успішно і щасливо. Все равно надо осознать, первое дело, не что-то надо будет перестраивать и изменить в себе. А как мы думаем, мы себя обманываем, я в порядке, я подготовлен, я хороший. А что меня еще менять? Я такой. Такой меня Бог создал. Хочет, пускай он меняется. Не хочет, пускай он меняется. Если вот так ребром ставить вопрос, ну ты же в конце концов не ангел, ну правду скажи. Ну ты же в конце концов не ангел, ну. Признайся. А если не ангел, значит что-то может быть, даже может быть кто-то даже и думает, что это не проблема, то, что у тебя есть. Может быть, это даже в порядке с кем-то другой. Но вот у него это, для него это в порядке, а вот для нее это не в порядке. А для нее, допустим, это в порядке, а для меня другой не в порядке. Ну, вы понимаете, что мы говорим? Не потому что это плохо, что что-то делает, не потому что что-то не это самое, но правильная оценка и трезвую голову позволяет разговаривать на чистоту о таких вещах. Правильное отношение и чувств, но холодная голова, взаимоотношения именно во время свидания, помолвки, позволяет понять и говорить, что тебе нравится, что не нравится. Мне будет тяжело, но я буду стараться тебя понять. Мне может быть неудобно, но я буду стараться меняться. Может быть, и он тоже, мы все должны настроены на то, чтобы менять друг друга, меняться и улучшать друг друга. Но вы знаете, что нам больше хочется делать? Не меняться, а других менять. Когда мы женились с моей женой, какая бы она ни была ангел, я думал, что когда я женился на нее, и мы поженились, раньше, когда мы женились, я думал, это я лидер. Я думал, это я глава. Когда мы поженились, а я до того, я думал, что я вообще совершенный, вообще, золотой мальчик. Пока я не женился. Как только что женился, первые 2 месяца, может быть, ничего не заметил. Я еще думал, что я золотой мальчик, голова еще кружилась. Но 3 месяц или полгода, оказывается, я не так кушаю. Оказывается, что когда я кушаю, какой-то звук издается. Первый раз слышу. Я прожил 27 лет до того. Оказывается, слишком много шумит, когда я это делаю. Хорошо, ладно. Потом надо же еще публику появиться. Надо же еще ходить, в гости. Прихожу в гости, а пастор Сандей всегда пастор Сандей. То кричит, то шутит, то смеется. Это катастрофа. Слушай, ты не можешь, чего ты все спокойно сидеть? Начинаешь что-то говорить? Бруки. Кто-нибудь в курсе или нет? А я думал, что я в порядке до сих пор. Короче, я думал, что... Я думал, когда я женился, что все, я уже готов. Когда после этого я понял, что все, я вступил в институт. Поступил. Если до того я думал, что я выпускник. То теперь я все стал школяром. Да. О чем это говорится? Мы все должны меняться. И это нормально. И не думай, что нет, меня так примут. Потому что вот я такой. Даже если тебя так приняли и ничего не говорят, это вовсе не значит, что ты совершенный все равно.
Yesterday on the shiva de gawari le ara shiva de gawari etani patamusha sio ye musora no strive ai. Paitamu как избежать это слепоты? Не стройте ваши взаимоотношения на страсти. Не, хотя страсть присутствует, но подавляйте его. Больше держите холодный разум. Рассуждайте. Разговаривайте. Спрашивайте у друг друга. Читайте литературу. Находите духовные общности. Находите духовные принципы, которые вас объединяют. Ищите понять ее внутреннего человека. Ищи понять его внутреннего человека. Не то, что он говорит. Особенно девушки. Запомните, навсегда девушки все. Мужчины скажут тебе что угодно. Чтобы ты поняла. Поэтому, если вы будете только влюбляться и строить свою семью на будущее, на основании того, что а он мне все рассказывает. Он мне такие стихи пишет. Мужчина скажет тебе что угодно. Только если он себе перед собой еще цель не поставил. Если он поставит перед собой цель добивать, все, он тебе скажет что угодно. И любая девушка на твоем месте точно так же влюбится. Поэтому, чтобы не потерять эту голову, пускай скажет что хочет. Пускай напишет что хочет. Пускай сочиняет что хочет. А ты держишь холодный разум. И оцениваешь внутреннего человека. Хорошо. Кто из вас, женщины, здесь замужем? Кто из вас заметил то, что я говорю, правда? Потому что если ты это не заметишь сейчас, на этапе слепоты, я тебе скажу, ты быстро его заметит потом. Ты так его заметишь, что нельзя потом будет избежать этих изъян. Ушами не надо любить. Надо рассуждать головой. Так что это этап очень важно для молодых людей. То есть умение держать холодный разум и оценивать происходящее. Потому что страсть это как конвейер. Встал, ты уже тормозов там нет. Ты не сможешь тормозиться, когда ты сам захочешь. Уже все, поехали. Но когда ты можешь, когда ты понимаешь, что нет, я дух прежде всего. И я хочу понять его духовное состояние. Я хочу понять, что за него стоит. Что за ним стоит. Я хочу понять его духа, его... Вот это и есть самый лучший способ, как это самое делать. Вам не тяжело стоять? Вы можете еще постоять? Давайте тогда постойте рядом, я с этой стороны буду. Следующий этап. Это этап счастья. Первый этап это этап да, это она. Да, это он. И голова кружит. Второй этап это этап счастья. Ой, он мне сделал предложение. Это этап выйдешь ли ты за меня замуж? И это этап да, она сказала да, она сказала да, ура! Она мне сказала да, она мне сказала да. Это этап счастья, и это красиво, и это здорово. Или это, о, он мне сделал предложение, эмоция счастья. И это тоже здорово, и это тоже нужно. На этом этапе мы говорим, я всегда тебя буду любить. Я всегда его буду любить. Теперь, мы скоро поженимся. И теперь
я та уже буду точно по-настоящему счастливый. Я навсегда уже буду такой счастливый. Знаете, когда я встречался с моей женой в будущем, мне все говорили, и я читал все книги. Как только что я достигаю этот этап книги, я говорю, нет, это со мной не будет. Потому что во всех книгах пишется, что этап страсти проходит. И что через какое-то время вы начинаете угасается чувство, охладевается чувство, и уже любовь, как бы надо его возгревать, и надо что оно уходит. Я говорю, нет, только со мной не будет. Я судил с точки зрения сегодняшнего дня. Я говорю, нет, то, как я чувствую, то точно это на 100 лет хватит. Если то, как я сейчас чувствую, точно на 100 лет хватит. Как это? Не у всех пройдет сразу, но у меня точно не пройдет. Это этот этап. Это эйфория, счастье. Я всегда буду счастлив. Я всегда буду радостный. Я всегда буду тебя любить. У меня ничего, никогда тебя не обижу. Никогда, ничего. Это такое эйфория. Это тоже нужно. Почему такой этап нужен нам? Чтобы мы могли в этой холодной голове посмотреть, что я ценю в нем. Что я ценю в ней. Что побуждает эту радость, счастье во мне. Ага, у нее такой характер. Ага, у нее такие качества. Ага, она такая, он такой. Когда мы начинаем видеть его ценности, и то есть это то, что нас радует. Но чтобы мы больше обратили именно внимание на эти достоинства. Потому что когда страсть уйдет, то, что мы успели заглянуть, увидеть, то, что мы заметили, подчеркнуть, то, что мы успели подчеркнуть, то, что мы успели рассмотреть, то, что мы успели удержать, то, что мы успели видеть помимо страсти, помимо эмоций, то, чего мы успели оценить глубоко в нем, оно пригодится нам. Когда все будет плохо, когда все пойдет не так, тогда ты начинаешь вспоминать, а я же помню его доброе лицо. А я же помню, что действительно он хороший человек. А тебя будут этапы, когда ты будешь думать наоборот. Но вот, как раз тебе спасет от роковых действий именно то, что ты смог увидеть на этапе счастья. Поэтому почему этап счастья есть? Молодые люди, пишите, возьмите тетрадь. Именно когда вы встречаетесь. И все то, что вы заметили, то, что вы видели, не слова, не эмоции, то, что вы успели видеть, то, что вы успели разглянуть, оно потом вас будет держать, когда жизненные искушения и испытания будут масса. И те, которые уже женаты тоже, вспоминайте сейчас, каким вы увидели вашего избранника, супруга. Почему вы тогда согласились? Что вас тогда побудило? И почему мы встречаемся, помолвка и так далее, чтобы такие вещи утвердить в себе, поэтому есть помолвка. Чтобы мы успели утвердить эти ценности, эти красоты, эти высокие качества, чтобы они оставались у нас, чтобы мы успели их застолбить у себя. Именно потом, чтобы когда уже жизнь пойдет, будня, чтобы эти качества мы вспоминали их, и мы смогли радоваться им дальше в протяжении 20 лет. Этап счастья. Но зачастую, как оно бывает, вот это этап счастья, мы часто израсходуем
hivyo imeno w danym moment. My hivyo ho, prosta prema, no, vosplik, no, od szczęścia prosta wypiwałem się, jakby pienimy od szczęścia. No my hivyo nie zapominajmy, my hivyo nie rezerwirujemy. My hivyo nie zakładamy, my hivyo nie chranimy где-то там. Чтобы когда испытание придет, некуда уже не откуда что забрать. Поэтому зачастую, когда люди строят на эмоции и на страсти отношения, потом ничего. Они не вспоминают что-то святое, что-то вещи, что-то, которое могло бы держать эти отношения потом. Они его быстро забывают, потому что они строили не на этом основании, которое нужно было. Следующий этап. Это этап ЗАГСа. Или алтарь. Это этап бракосочетания. Это понятно нам. Семья, суета, радость, работы, стресс, тому подобное. Четвертый этап. Это уже после ЗАГСа. ЗАГС имеется в виду это этап, когда мы женимся, это включает сюда, конечно, в этом этапе это этап медового месяца, когда медовый месяц, вот этот этап ЗАГС до следующего этапа длится, может быть, от месяца, медового месяца, поэтому только месяц называют, не говорят медовый год, говорят медовый месяц. Месяц как раз и есть такой, либо это период жизни будет длиться месяц, медового месяца, либо оно будет длиться год, полгода. То есть это этап, когда вы действительно любите друг друга, когда вы согласились принимать друг друга, какой как вы есть, когда вы действительно принимаете ее, какой как она есть, вы принимаете его, какой как он есть, вы любите друг друга, вы наслаждаетесь, начинаете познавать радость секса, интимное отношение, поддержки друг друга. Но просто, когда вы просто счастливы и рады, но этот этап может длиться от месяца, оно может закончиться после первого месяца вообще. А есть такие вообще, которые 2 недели даже не продерживают, они некоторые расходятся даже до месяца. А некоторые после полгода, некоторые после года. То есть, кошмар. Почему так бывает? А потому что следующий этап, оно зачастую быстрее наступает, чем нам общество. А следующий, четвертый этап, это уже этап, то, что мы называем этап шока. Это какой этап? Не слышу, уже все умолкнули. Это какой этап? Это этап шока. Это когда бытовые проблемы, бытовые вопросы. Прожили год. Что такое этап шока? Когда ты начинаешь говорить, Боже мой, мои глаза открылись! Боже мой! Я стал Евой или я стал Адамом. Это значит, все, я прозрел. Господи, оказывается, я наг. Что за этап дальше? Это этап будности, когда из-за будных проблем, будных ситуаций, бытовые ситуации, мы начинаем обнаруживать, что, оказывается, она вовсе не ангел, а он вовсе не принц на белом коне. Что-то это кон вообще не белый. Больше похож на сероватого какого-то. Или вообще коричневого, а у кого-то вообще черный. Все начинает быть бледный.
И здоровье за Божье угасает свет, и угасает за свет, угасает. Этап шока, что это такое, друзья мои? Это на том этапе, когда мы начинаем говорить, Боже мой, куда я смотрел и на кого женился. Теперь слушайте все сюда. То, что я сейчас скажу, сейчас слушайте. Дорогой парень, мужчина, девушка, не поверьте никогда в том, что у вас это этап в жизни, только потому что вы были обмануты или вы попались. Никогда не поверьте, что это из-за нее, это она меня подсунула себе, или как там говорят. Это он меня обманул или соблазнил. Слушайте сюда. Давайте я вам скажу чистую правду. Каждый брак на свете, на этой планете Земля, если они здесь, не на небе живут, а здесь, каждый брак, каждая семья проходит этот этап. Не потому что он такой плохой, не потому что вот она такая обманчивая. Это неправда. А что дьявол делает? Дьявол начинает рисовать нам картину о том, что все, я вляпался. Я попался. Как я сюда попал? Как это со мной? Я ошибся. Теперь слушайте сюда. Вот эта мысль, я ошибся, у всех бывает. Именно на этапе брака, шока. У всех бывает. Я ошибся. Однажды, где хочешь, не хочешь, рано, поздно, начало, рано, в конце, в каком-то этапе жизни, это человеческая натура и человеческая плоть. А почему такие мысли? Потому что человек свойствен защищать себя. Самозащита. Человек свойствен жалеть себя. Человек свойствен заботиться о себе и о своем. Мысли, может быть, я ошибся все-таки. У всех бывает. Это не потому, что вы ошиблись. Может быть, были ошибки, конечно, на дороге, но не потому, что этот человек плохой. В принципе, если он плохой и достался тебе, в принципе, каждый народ получает царя только тот царь, который, как там мы говорим, который заслуживает. Если он достал тебе такой, значит, ты тоже такой в чем-то. Значит, ты достался тебе то, чего ты хотел, или то, чего ты достоин. Каждый получает то, что заслуживает. То не потому, что он плохой. Нет плохих людей, как такового. То есть, просто есть разное понимание. И этап шока, друзья мои, зачастую из-за непонимания этих истин, которые мы сейчас говорим, когда вот этот этап наступает, вы знаете, что наступает? Наступает и депрессия. Наступает и ненависть. Наступает их взаимоупроков. Наступает их горечь, слезы. Наступает и просто разрушение просто приходит через это. Шок бывает, но я вам скажу, у некоторых этот этап может продлиться либо месяц, либо же этот этап шока может продлиться вообще всю жизнь. Это от тебя зависит. Сколько будет длиться этап шока своей супруги, в своем браке. Если ты будешь занимать позицию, чтобы постоянно его обвинять, это ты виноват. Ведь ты мне рассказывала, что у тебя машина, ты оказывается, это машина твоего отца, ты мне рассказывала, что у тебя квартира, оказывается, что это семейная квартира, ты мне рассказывала, что ты мне сделаешь, ты мне сказал, что это самое, оказывается.
Te abeshal, te сказал, te je abeshal. Значит, молодец. Возьми ремни и застегни ремни. Потому что этот этап шока так и будет длиться всю жизнь. Но если уже так случилось, надо перестать. Прежде всего, чего надо перестать делать? Обвинять, упрекать друг друга в чем-то. Я надеюсь, что твоя жена слышит это. Аминь. Не, я пошутил, Коля. Ничего. Потому что я с тобой согласен. Потому что мужиков надо защищать. Но и девушек надо защищать, конечно. От нас это зависит, друзья мои. Сколько будет длиться вот этот этап шока. Если мы начнем покрывать друг друга и поймем главное, что я сам не подарок. И вообще, слава Богу, что кто-то согласился со мной жить. Под одной крышей причем. Надо благодарить Бога, дорогой. Что от тебя кто-то согласился со мной жить. И надо благодарить Бога, дорогуша. Что кто-то со мной вообще согласен разделить свою судьбу и жизнь. А вы знаете, как мы часто думаем о себе? Вот это же я король, я принц. Успокойся. Успокойся. Когда ты сам разденешься, ты понимаешь, сам себе признаешься. Я никакой не принц, я просто мужик и все. А ты красавица. Сариса Савская. Да, вот такие красавицы. Но, пока не зайдем домой после длительного дня и не снимем маску и косметику также. Тогда все, кто думал в течение дня, что какая красавица пошла. А когда ты в общежитие возвращаешься, сама красавица знает истину. Так что это благодать Божия. И это Божья милость. Что вообще есть такое слово, как принятие. Что мы можем принимать друг друга. И это большое счастье и большое благословение. Все, которые думают, что в чужом огороде, да? Именно в чужом огороде слушая все продукты, фрукты растут. В соседнем огороде, как? Соседа всегда все лучше. Да, что у соседнем огороде все в порядке. Слушай, это пока ты туда еще не переехал в этот огород. Как только что ты туда переедешь, опять глаза откроются. Вот откуда все разводы и так далее. Вот откуда все эти берется. Ну что я вам скажу? Все наше счастье в браке в наших руках. Наше счастье в браке в наших руках. Если продолжится такая тенденция, как мы говорили, взаимообвинять и упрекать друг друга, говорить, что именно он виноват или она виновата, это наступает следующий этап. Какой? Это этап начала смерти взаимоотношений. Этап смерти. Именно начало смерти. В обвинении. А после этого уже наступает этап смерти
Когда люди уже говорят, все, уже ничего нельзя поделать. Не получится ничего у нас. Мы не сошлись характером. Так? Не подходим друг к другу. Мы ошиблись с выбором. И так далее, и так далее. И люди начинают уничтожать то, что Господь созидал. Уничтожать, что Бог созидал. Есть некоторые примеры. Спасибо, друзья. Да, помог, а? Хорошо. Пока девушки, пока ребята опускаются, давайте мы сделаем пожертвование на строительство. Достаньте себе, потому что я сейчас вам скажу некоторые очень будут интересные вещи, которые вам будут интересно знать. Господь благословит пожертвование. Используй их во славу Твою. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет Аминь. Значит так. Хочу вам рассказать некоторые примеры своей жизни. Если счастье в нашем браке зависит от нас, то давайте я вам расскажу некоторые примеры шока, которые могут либо усугубиться, либо быть побеждаемыми. Первый пример шока для меня, моим взаимоотношениям в браке. Это даже было еще до брака с боссом, с пастором босса. Я ее пригласил к себе в Киев. Она жила в России, я жил в Киеве. Во время каникулы, она жила в другом доме, я в другом. Но она приходила ко мне домой, и другие мои друзья все приходили, чтобы просто общаться. И однажды кто-то звонил. И я в это время, извините, был запрет в туалете. Обязательно, надо обязательно сказать. Не обязательно. Но там я был. И, кто-то мне звонит. И почему-то не кто-то другой поднял трубку, а она подняла трубку. Я не хочу сейчас выяснить, кто прав, кто больше прав или кто меньше прав. Но факт заключается в том, что я слышу «Sunday», а я кричу из-за двери. Да! Я думал, что-то сейчас срочно случилось, наверное. Надо быстренько выбегать с трусами или без трусов. И она мне говорит, у тебя телефон. Я говорю, ну елки. Я говорю, ну даю, девушка. А вы знаете, что я сказал? Мудрость точно не хватало. И я на тебе горячий парень же. Горячая кровь у горячего парня. Вместо чтобы замолчать или как-то притормозить это реакции, я врезался своим ртом и еще сказал, я говорю, ты что, принцесса, не видишь, что я занят? Это была ошибка. А я вышел с этого туалета, как будто ничего не было. Вышел, но встречаю холодный душ. Что-то поникшие глаза, холодная температура. Что-то не то, а я уже забыл, что я лапну. Пошел себя делать с друзьями гуляю. Проходит 3 часа, что-то еще все холодное. Дорогая, что-то делал не так? Как все мальчики, как все мужчины. Даже и не замечал, когда обижают. Ничего. Тогда я понял, что я точно попался. А я же ее люблю, я же ее не хочу потерять.
И я говорю, и я понял, в чем дело. Это потому что я так сказал, резко. А я логика. Мужчины же только логика и все. Но ты сама подумаешь. Но ты же видела меня. Ну, ты же видела, что я знаю. Ну, как ты могла так делать? Но ты же сама подумаешь. Это ерунда. Это совсем неправильный подход был. Вместо, чтобы доказать свою правоту, что вот ты же видишь, я же... Любовь всегда покрывает. И любовь признается в своей ошибках. И любовь смиренна. И любовь готова каяться. Короче, это урок дошел до меня не сразу. Только когда я встретил холодного отношения любимого человека и видел боль ее. Просто то, что я сделал неправильно, никогда в жизни нельзя. А я думал, что я говорю, в чем проблема вообще, не скажи. Он говорит, почему ты кричал на меня? Я говорю, я разве кричал? Я тебе говорил, что я это самое. Короче, мужчина еще и спорит. Хорошо. Я говорю, а как же иначе? Я за дверью, а как ты услышишь? Мне сказать тихо, чтобы ты же вообще не... Короче, логика это мешает. Короче, я понял, что это ее так ранило. Она девушка, это невеста. Я еще ее не трогал, ничего. Она девушка. Моя девушка. Помолвка. И я такое сделал. И я видел эту боль, что я ее унизил. Я так не понимал, что я ее унизил. Я не хотел никогда ее унижать. Я не думал вообще, что это ее оскорбит. Но я увидел по ее реакции, что никогда, я научился навсегда, что никогда я больше не сделаю что-то такое, которое заставит ее опять так выглядеть. Я не хочу больше в жизни ее так видеть. Это значит, первое, никогда не подниму голос на мою жену. Никогда. Пускай она на меня поднимет лучше голос, пускай она на меня лучше наедет, пускай что-то еще сделает, но я понял этот урок. Я принял это, до сих пор я помню. И до всю свою жизнь я не забуду. Я принял завет, и я заключил завет с собой, и я пошел к ней, извинился, и я заключил завет с ней. Что, принцесса, послушай, нас сегодняшнего дня я тебе даю слово. Мы еще не женились, у нас еще связи спереди, но я тебе уже сейчас даю слово. Что ты не услышишь подобные реакции от меня больше. Я никогда, перед Богом и перед тобой, себе говорю, никогда больше не подниму голос. Это стало одно из моих ключевых учений теперь о семье. Что в семье, что угодно может быть, но голос никогда не поднимать. Просто это табу вообще. Братья и сестры, если вы хотите действительно начинать когда-нибудь иметь счастливую семейную жизнь, это решение придется и вам принять. Никогда, просто никогда не поднять голос. Потому что я понял одно. Если я не приму сейчас это решение, никогда не подниму голос, однажды, может быть, и руку подниму. Это мой первый урок. Второй урок, который я пережил на этапе шока. Это все этап шока. Второй мой урок, это то, что я насчитал в этих всех книгах о супружеской книге, о супружеской жизни. В одной из книг я насчитал такую фразу. Из детства я это слышал. Я даже был неверующим, но эту фразу слышал. Какая фраза? Все всегда говорят. Семья, которая будет на английском. The family that prays together stays together. Семья, которая молится вместе, всегда останется вместе. Семья, пара, которая молится вместе,
всегда останется вместе. То есть это такая, а я не знаю, откуда она пошла. Но это такая оговорка такая, не из Библии, но она откуда-то христианская, что если муж и жена не будут молиться вместе каждый день, что их брак не состоится. Кто-нибудь слышал подобные вещи? Что брак и семья может состояться только если муж и жена будут подниматься рано с утра и молиться вместе. Тогда все, они никогда не разругаются и никогда не разойдутся. И я, как послушный муж Божий, да, активный ревнитель дела Божьего, активист, насчитал книги, я говорю, все, мы точно останемся вместе, потому что мы будем молиться вместе. И что я начинал делать? А я как раз в то время у меня была практика такая. Подниматься 2 часа ночи и молиться до 5 утра. 2 часа ночи подниматься и 5 утра закончить молиться. А потом только еще, может быть, еще час или 2 спать. Все. Представьте себе, мы легли спать в 11. А я жил до того, до женитьбы так. Нисколько лет, я так жил. Я всегда поднимаю 2 часа ночи и молюсь до 5. Тогда. И, конечно, есть семья, которая будет вместе, то она должна молиться вместе. Конечно, это же Бог дал неверующую жену. Бог не дал верующую жену. Это же еще повод, чтобы эксплуатировать ее. Но я за эту эксплуатацию вообще не думал. Я иду и поднимаю ее, она же верующая. Она же такая молитвенница в церкви. Она счастье сейчас поднимется и выскочит с постели и со мной тебя будет продежурить 2 до 5 каждое утро. Боже мой. От чего Бог только нас не спасает. Сухая религиозность уничтожит тебя. И даже такие благие фразы это вроде бы звучит, бесподобно. Прямо как с неба выпало. Но вот такие религиозные фразы, еще если найдется такой ревнитель по духовности, как я, оно все уничтожит. И я вот так чуть не убил свою семью. Потому что я хотел семья, которая молится вместе, останется вместе. 2 часа ночи поднимаю жену. А она, как христианка, послушная жена. Жена же должна покорна мужу. Не говори, что ей тяжело, или она не хочет. Поднимается. Только она не выскакивает с постели, как я. Она сидит и там подушку сзади и на стенке вот так. Сидит и молится. А потом, через час я открываю глаза, и моя жена уже голова висит. Я начинаю, а я хожу постоянно сюда. А-ла-ла-ла-ла-ла, еще громче. На, пробудится. Кала. И край глаза смотрят. Короче, я это дело протащил. Правдами, не правдами. Пару месяцев. Потом понял, что это такая духовная фраза у меня не срабатывает. Что-то в этой семье что-то не получается. И вы знаете, что какой вывод я пришел. Однажды я опять ее разбудил. Я опять посадил, она молится, потом меня так достало. Там были какие-то проблемы были в церкви.
Я думаю, она сейчас подержит, и мы решим этот вопрос сейчас. А она себе... Это вообще меня достало. Я говорю, все. Я говорю, что мне сейчас ей дать? А я вспомнил, не поднимай больше голос. И никогда не хочу ее видеть, как я ее уже обидел один раз. Я говорю, хорошо, не трону. Я разберу это с Богом. Ухожу с паной, иду в кухню. И говорю, Господь, я бы сейчас ей высказал все. Но я не хочу ее видеть больше в таком, как я. Я ей уже дал слово. И тебе дал слово, что я больше не буду так. Поэтому ты тогда разберись с ней, потому что вот жену, которую ты мне дал. Господь, я не понимаю. Я же тебе не сказал, что это моя жена. Но я же знаю, что это ты мне сказал. Но я же видел, я же получил это откровение. То теперь меня поставили. Сам себя поставил, или она меня поставила, или ты вообще меня поставил. Но ведь я женился, чтобы я тебя просил, чтобы ты мне дал помощник. А какой это за помощник, когда ты молиться даже не можешь? А в церкви какая духовная? Я же знаю, как она молится в церкви. И я помню, что она как негрично молится. А теперь, оказывается, все, я ошибся, значит, попался. И я бы дьявол хотел, чтобы я развивал эту мысль. Что я ошибся, это все, я попал, это все, все, я ошибся, как это так, все. И вдруг Бог мне проговорил. Я услышал четко. Он говорит, слушай, зачем ты ее поднимаешь? Это не Бог. Как это Бог не хочет, чтобы мы молились или что ли? Нет, как это Бог не хочет, чтобы мы молились? Ведь семья, которая молится вместе, остается вместе. Неужели сам Бог не хочет, чтобы мы остались вместе? И Бог мне говорит, слушай, выбрось твою религиозность. Молиться вместе, остались вместе. Твоими молитвами ты разрушаешь эту семью так, чтобы вы вообще не останетесь вместе. Лучше, чтобы вы не молились вместе и остаться вместе, чем молились вместе, чтобы вообще не остаться вместе. Вот это молиться вместе как раз и уничтожает твою семью его сейчас. Я говорю, ну Господь, помощница. Я говорю, да, помощница. Но не ее я призвал строить церковь или это самое, это тебя. Она ходит передо мною, ты то вообще. Ну то вообще. О чем ты себе думаешь? Стоп. Я сейчас, он мне сейчас даст по голове. Я говорю, ну, я цель тебя служить, я же тебе только тебе угодить. Говорю, вот так. Хочешь мне угодить? Ходи передо мной. То ты, чтобы осуждать чужого раба. Не судите, чтобы не быть осуждены. Каждый передо мной ходит. И никогда больше ее не трогай. И никогда ее не буди, и даже не пригласи, даже если не спит. Даже не пригласи ее молиться. Если не по займо, не согласие. Пусть человек отдыхает. Ужасные вещи. Тут Бог начал мне давать понять, насколько жестоко, что я делал. И Бог мне говорит, ты уходишь в офис на работу, ты не знаешь, как она ходит передо мной. Я ее господин, она моя раба.
что бы семью сохранить, это не через молитву только. Тебе надо трудиться, надо быть чувствительным, надо любить, надо понимать, надо не религиозность какой-то дурный, законничество какие-то эпитеты какие-то спасут семью, когда ты свою роль не играешь. С тех пор мы с боссом не молимся вместе по утрам. Только если что-то надо, и мы согласились, или мы хотим просто согласиться. И не по 2-3 часа подряд, только 2 минуты 5 согласились, и все. Каждый ходит перед Богом. И каждый живет с Богом. Когда она может, я не могу, или даже не, или мы хотим, один, я хочу перед Богом. Не религия, что вот молитвенное служение, молитва это, нет, ожидение перед Богом. Оказывается, самое главное перед. Вот почему я, когда у нас был этот разговор по поводу личных отношений с Богом, вы помните, потому что у меня было переживание, что я тоже такой, по определенным графикам, ритмам и так далее. Надо только ходить прежде всего перед Богом. Каждый должен перед Богом ходить. Нельзя загонять жен или мужей или что-то такое. Вы понимаете, что я стараюсь говорить или нет? Или непонятно? Это я вам рассказываю, как бы наг перед вами сейчас. Я вам рассказываю то, что у нас конкретно имело место. Если вы хотите иметь счастье в семье, надо позволить человеку быть самим собой. Надо позволить своей жене быть самим собой. Надо позволить своей жене, мужем быть самим собой. Не надо навязать твое представление о жене ей. И твое представление о муже ему. Пусть он будет своей личностью. И не надо все жены, не загоняйте все ваши мужи, чтобы все стали пасторами Сандеями у вас в квартире. Не за пастора Сандея вы вышли замуж. Все не станут пастора Сандея у себя в квартире. Потому что это еще одна проблема. Все хотят иметь пастора Сандея дома, а он один. Эксклюзив Божий. Но это потому что вы еще с пастором Сандея не жили. Позвольте своему человеку быть самим собой. Это наступает потом другой момент кризиса. Или не кризис, шока в семье. Это со стороны женщины обычно бывает. Вы знаете, как этот этап, как это называется, состояние шока с женщиной. Это называется состояние «ты меня не любишь». Ну, я точно знал, ты меня не любишь. Ты меня не любишь. У всех женщин такое тоже бывает. Все. Рано или поздно. Он меня не любит. Он меня только заманил, чтобы меня завладел. Он меня не любит. Он завладел и меня забыл. Он меня не любит. А мужчины говорят, стоп, если бы я не любил, я что, женился бы? А чего тогда ты мне не говоришь, что ты меня любишь? Он меня не любит. Я с тобой живу, как это я тебя не люблю? Он меня не любит. А ты меня любишь? А ты меня любишь? А он говорит, люблю. Он говорит, нет, ты по твоим глазам видишь, что... Это вот такие этапы бывают. Друзья, пускай жен и женщин поменьше будут вынуждены выговаривать эти слова, а ты меня любишь. Давайте почаще им это выразить. И будем это им говорить и признаться больше в этом. Вообще-то нужно любить всех.
i nie tylko swój żon, ili rozweników. Нужно почаще признаться друг другу в любви, что мы любим друг друга, поддерживать друг друга и благословлять друг друга. А ты меня любишь? Люблю. Мы любим, давайте будем любить друг друга. Дайте Богу славу. Давайте возьмем, прежде чем мы будем сделаем хлебопреломление, давайте преклоним голову, попросим Бога, чтобы Он изменил наши отношения в семье к лучшему. Чтобы Он помог нам быть лучшими женами, лучшими мужьями и быть примером тела Христа, как Христос и Церковь. Передайте сейчас Богу все ваши проблемы дома, которые есть. Расскажите Богу все ваши вызовы. И попросите у Него силу, чтобы прежде всего не кого-то изменить, а чтобы Бог прежде всего вам дал силу что-то изменить. Молитесь за улучшение взаимоотношений с родителями, с родственниками, с супругами. Давайте будем молиться. Возьмите хлеб, возьмите елей и будем принимать с помощью для себя, что Господи, помоги мне. Через это елей, через это вино. Господь, пусть Твоя благодать, Твоя сила придет в Твою семью. Пусть Твое благословение поднимет, укрепит мои взаимоотношения с моими близкими. Господь, благослови и хлеб, и вино, освети, и дай Боже, чтобы оно стало жизнь дающей, силу и энергию для каждой семьи и для каждой жизни. Во имя Иисуса Христа. Принимаем. Давайте преклоним нашу голову. Если есть елей и платки, несите к Богу. Если есть Алена Добровольская, пускай подойдет сюда. Господи, в имя Иисуса, мы просим Тебя сегодня, чтобы Ты осветил нашу жизнь, наши взаимоотношения. Мы просим Тебя, Господь, чтобы Ты укрепил наши семьи, наш дом. Я запрещаю, Господь, всякие атаки на дом, на семьи,
na muje na John. Ya na zapraszali, pamiętam всяким делом дьявола бросать прочь. Я провозглашаю, Господь, сегодня Божье благословение и благодать на эти платки, на эти елей. Господь, именем Иисуса, разреши все проблемы, которые связаны с этими проблемами. Во имя Иисуса, пусть исцеление, здоровье, освобождение приходит каждому. Где бы они не были. Мы принимаем, Господь, здоровье Твое, вмешательство Твое, чудо Твое, Господь. Спасибо Тебе. Принимайте, откройте ваше сердце, принимайте сегодня Божье вмешательство. Принимайте Божью благодать. Принимайте Божью мудрость. Принимайте Божье помазание. Господь, в чем бы ни нуждались Твои люди сегодня, Господь, сверхъестественно все эти нужды. Господи, все эти нужды для нас. А для тех, которые нуждаются в семье, которые молятся за откровение мужей и жен, Господь, во имя Иисуса, дай, Господь, волю Твою исполниться. Жизнь каждого мужчины, каждой женщины. Приведи богобоязненных мужей и жен и открывай, Господь, Твою волю. Братьям и сестрам, благодарим Тебя, Боже, сегодня. Будь прославлен во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет Аминь. Давайте останемся на месте. Никто не уходит. Садитесь. Никто не встает пока. Есть некоторые вещи, объявления, которые я бы хотел, чтобы вы записали. Возьмите ручку.